Да. Всем привет. Сегодня работаем пилой. Вот этой. Цепь поменял, поставил орегоновскую. Потому что стандартная цепь уже все свое отжила. Сейчас будем пробовать. Wow.
Бензин закончился, чё? Так, Да, сейчас залью. Че, вырубай пока, отдохнем еще. а? Вырубай пока. Ну, заливаем бензин. Бля, жидко ж не сила она. Ну да, не кисло. Вот, залили. Вот столько уже вот напилили, как видите. Бензин с маслом размешанный, правильно? Конечно. Ну, сейчас что будем? Продолжение банкета, что, блин? Будем заводить. Да, Джон? Да. Вот. Вот, шина Парма, Перегон, цепь перегон. 72 звена. Не знаю, конечно, видно, не видно, но вот. Видно, Парма. Парма. Шина, цепь перегон. Стоит 800 рублей.
Что, как пилит-то? А? Как пилит-то? Нормально. Пойдет. Пойдет? Давай, давай, снимай. Вот так только аккуратно, не до конца. Вот! Вот чего. Куда скорее? Стрёмно, блядь. Вот так вот.
Только не до конца! Вот, ёбаный рот, блядь. Пусть не так кидать, потом дома заберу. Хватит только, все.
здесь так не стонет. Уйди от пилы, я тебя умоляю, Вань. Вот, встань. А вдруг он ее подымет? Пиздец. Ну нормально все, бля, будет. Должна же быть какая-то безопасность. Какая тут жопа безопасности? Какая, ёп. блядь? Безопасность, ну что безопасность, что, блядь, ёп, хуем, блядь, крылся, блядь. Ой, ебать. Ваня, вот здесь ногой вступи. Эй, вот здесь. Дальше. Чисто камеру. 11 штук. Давай, сейчас засплю, потом вырубай. Давай, добро. Первый видео 20 минут, блядь. А? Первый 20. Меня сними.
Вот, дорогие друзья, 14 за место газели используем, блядь. вот Вот то, так. что пилили. Теперь вывозим на Дрова. Влада, 14 Самара. Все, повезем сейчас.
все, врубай.